Эта история произошла в родной деревне моей прабабушки. Жили у них на селе муж и жена. Мужчина, назовем его Виктором, был обычным сельским жителем. Занимался в основном хозяйством. Про жену же ходили в деревне дурные слухи, что она ведьма и что нечистая сила с ней. Никто особо с ними из-за этого не общался. Старались меньше общаться, тем более с женой, так как если вдруг заходила она кому-то во двор, то в этот же день происходила хворь. То скотина какая-нибудь умрет, то из семьи кто захворает. В общем, гостем она была нежелательным. В один год захворала она у него, 3 дня мучилась и на 3-й день померла. На похороны приехали родственники из соседних сел. На 9-й день после поминок все из дома разъехались. Виктор остался один. Дом у них был большой и просторный. Находиться в нем одному было жутко. Да и переехать он задумал с этой деревни, поэтому решил его продать. Только дом, по поверьям, не должен пустовать 40 дней. Поэтому, пока было это время, 40 дней, он решил продать подешевле всю скотину и привести дом в порядок. В этот же день пришли соседи и скупили у него всех коров. Наступила ночь, и Виктор лег спать. Вдруг сквозь сон он услышал, как открылась и заскрипела дверь в комнату. «Ты скотину покормил?» – послышался голос в темноте. «Покормил», – пробормотал в ответ Виктор. «А коров?» – спросил голос. Тут он проснулся. То ли сон был, то ли наяву, но слышал он голос жены. На следующий день перед сном он закрыл все окна и подпер дверь изнутри, чтобы не открывалась. Посреди ночи разбудил его странный шум. Из сарая доносилось веселое хрюканье свиней. И звуки, как будто там кто-то был, разговаривал. Надевший поверх рубаху, он выбежал к сараю. Внутри, как оказалось, никого не было. Только свиньи, прихрюкивая, ели похлебку, приготовленную на утро. Наступил день. Виктор по дешевке продал всю скотину, вплоть до курей, и заколотил все входы в сарай. Перед сном он также закрыл изнутри все входы и выходы из дома. «Ну вот, так будет спокойней», – подумал он. Но ночь, вопреки ожиданиям, выдалась неспокойной. Стук в двери разбудил его. Открывать он не пошел, так как было страшно до жути. Через определенное время стук прекратился, но ненадолго. Вдруг стучать уже начали с запасного входа. Позже стуки не прекращались и звучали с периодичностью то по окнам, то по дверям. С рассветом все стихло. Виктор, наконец, уснул. Проснулся он только ближе к вечеру. Теперь наступление ночи для него становилось настоящим испытанием. В эту ночь он решил не спать. На улице стемнело, но до полуночи все было тихо. Как только стукнула полночь, повсюду начали завывать собаки. «Ну вот, наверное, идет моя благоверная», – подумал он. Заскрипела калитка двора. Послышался шорох шагов в сторону сарая. Тут Виктор и решил взглянуть, что там на улице творится. Отдернув занавеску, посмотрел в сторону сарая. Там он увидел свою жену. Она была как живая и ходила вокруг сарая, пытаясь отпереть дверь. Вдруг она остановилась и резко повернула голову в сторону дома. Виктор встретился с ней взглядом. Она тут же быстрым шагом зашагала к окну. Проходя мимо, она бешено стучала во все окна и двери, но ничего не говорила. Иногда лишь смотрела на Виктора через окно злобными глазами. Так продолжалось до рассвета. С рассветом наступила тишина. Виктор тут же решил пойти в церковь. Рассказал все священнику. Тот посоветовал ему помолиться. Он так и сделал. С того дня все прекратилось. Дома стало тихо. Виктор уже нашел покупателей на дом и доживал в нем свои 40 дней. Однако на 41-й день обнаружили его соседи в сарае, повешенным. Вот такая история. Если понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.